Здравствуйте. Все мы ждем матча за звание чемпионки мира. То есть соскучились мы по таким событиям. Ну вот, я, как и обещал, еще кое-что покажу из чемпионата Республики Беларусь по шашкам. Мужчины и женщины, напоминаю, играли 8-18 апреля. И вот вчера мне интересные мысли показал Игорь Терешко. Но сначала начнем с интересной мысли, которую ему не провел в последнем туре Георгий Выдерка. Но вот мы... Дело в том, что это я уже увидел на Фейсбуке, честно скажу. То есть там опубликовано в нескольких источниках было, поэтому спасибо тем, кто опубликовал. И давайте посмотрим, что же упустил Георгий. Ну вот такая вот позиция была. Давайте, наверное, может даже вот отсюда посмотрим. 27-21. 36-31 он пошел. Вот это была ошибка. Известная достаточно идея здесь была. 38-32. То есть здесь 36-31, 19-24 согласились на ничью. А вот 38-32 было. Если ходить 19-24, то вот такой вот симпатичный удар. Ну вот, Георгий прошел мимо такого удара. Еще бы один, если выигрыш был, тоже, ну, я думаю, что он бы был не против еще одного выигрыша. Но, наверное, он уже стал чемпионом, то есть чуть-чуть расслабился. Ну, бывает. Здесь, кстати, интересный момент есть. Вот если 20-25, то шашку вот так вот, если брать, то получается 15-20. То есть вот эта вот позиция. Но здесь, конечно, 29-24 получается. И вот, конечно, позиция, я думаю, что должна быть выиграна. Так, наверное, 3-8, 3-9. Так, давайте посмотрим. Меня уже заинтересовала эта позиция. Ну вот, да, идея нет, должна быть выиграна. Все-таки должна быть выиграна, да. Ну вот сюда, ну и, наверное, 17, да. Должна быть выиграна. Так, и вот что мне показал Игорь Терешко. Интересно, во-первых, два очень интересных момента. Так, в конце, вот он очень беспечно сыграл, и вот Евгений мог выиграть. Смотрите, вот позиция стоит, окажется достаточно простая. Ну вот здесь вот, если пошел на 43 Евгений, то ходить-то, собственно говоря, наверное, и некуда. То есть на 42. Вот это вот простейшая идея. Давайте буду смотреть далее. Вот дальше всю партию посмотрел. Потому что мне вот интересный момент показал Игорь Терешко, то есть. И полностью партию как-то давайте посмотрим. Да, что-то я вот заговорился, но это сегодня чуть подустал, поэтому так бывает. Если у вас что-то будет в комментариях, я очень благодарен тем, кто все-таки оставляет комментарии. Поэтому оставляйте в комментариях и будем смотреть ваши интересные варианты. 31-26, 12-17. Ну вот 17-22 и сразу 37-31. И получается, что избавился сразу от шашки. От плохой. Вот 37, то есть 17. Ну я считаю, что не хороший ход. И вот 37-31. И сразу он избавляется от этой плохой шашки 26. Видите? 26. Шашки 26, точнее сказать. Поэтому 30... Наверное, 7-12. Я бы все-таки пошел 7-12, дабы не было этого размена здесь. То есть 37-31 было. Это все в партии было. Такие вот интересные мысли были. 46-41. Ну вот, выжидает, кстати, вот нравится мне очень этот ход. Выждал, покуда классики нету, и ждет, какая будет позиция. 50-44, 17-22 на 27, где не меняется. То есть давайте я быстро покажу позицию ту, которую я хочу показать вам. Тут я вот уже комментировать сильно не буду, но вот 17-22.
То есть 12-17. 43-38-9. Ну вот защищается. То есть с каким образом? Ну здесь, скорее всего, надо защищаться. То есть других вариантов нету. 20-24. И вот здесь вот начались чудеса. То есть 14-20 что-то не увидел. Что-то не увидел он, как я понял. То есть либо не досчитал где-то. Мне вот казалось тоже, когда я вот смотрел эту позицию, что на 30-25 что-то будет. Но вот, как оказалось, никаких комбинаций нету. Хотя решетчатость большая позиция, конечно. Вот такая комбинационная вроде бы позиция, но ничего нету. Вот интересный мне вот вариант Игорь показал. То есть здесь 18-23. Может есть тут какие-то другие варианты опровержения. Но вот давайте посмотрим здесь. То есть 24-29 торгается еще. 42-37. И опять вот пошел сюда. То есть 37-31 и 21-26. Ну вот здесь вот, скорее всего, надо 29-23. То есть есть и такие, в принципе, варианты на большинство. Но я считаю здесь вот эти вот варианты. Не знаю, 17-22, наверное. Вот похуже, конечно, позиция гораздо. У белых похуже позиция. Да, он мне показывал интересный вариант. Давайте я вам покажу вам. Вспомнил я тут. Как-то так. Ну, наверное. Не, ну здесь есть перевод сюда. Да, вот я, кстати, вспомнить вариант. Здесь не могу вспомнить вариант, который мне показывал. К сожалению, да, не могу вспомнить вариант. Потому что, ну вот здесь 27 на 31. Что-то мне тут другое чуть показывал. Я извиняюсь, тут не вспомню. То есть помню мысль какую-то, но боюсь вот неправильно ее интерпретировать здесь, вот показать. То есть, возможно, что не из этой позиции просто было. Ну так или иначе, вот интересно, видите, интересная вот эта трактовка, очень интересная, то есть она важная и полезная, кстати. Трактовка, видите, именно бой на 22 здесь. Это вариант Игоря Терешко. Так, и вот еще один момент был здесь. Вот 21-26. Меня, кстати, вот тянуло к другому ходу. Я, честно сказать, вот сразу считал почему-то 18-22 здесь в этой позиции. Но вот у меня что-то ничего не получалось. Когда вчера смотрели, вот я эту позицию так я вот, не видел во время партии, честно скажу. Где-то там чуть-чуть дальше я видел. Вот конкретно эту позицию я не видел, но я почему-то 18-22 начал искать, то есть считать 18-8, но вот что-то у меня ничего не получалось здесь. Ну вот был ход, интересно, 21-26. Вроде бы надо 42-37, не видно других ходов. Почему? Потому что вот есть вот эта вот идея, давайте я вам покажу-то здесь мысль. Здесь, во-первых, да, кстати, здесь вот эта мысль, есть же второй удар, вот этот 17-22. Я бы хотел вот так вот как-то провести. То есть основная мысль моя вот такая вот была, чтобы провести удар. Но есть, видите, и второй удар, в принципе. То есть, может... Ну, и так или иначе, почему я вот этот удар провожу? Потому что, ну, то есть у меня сразу вот это вот идет идея, то есть вот эта угроза идет. Поэтому я вот показал вам этот удар. Так, 42-37, давайте посмотрим. Вот здесь вот 18-22, и вот здесь вот проводка именно шашки, то есть идет проводка комбинаций, и шашка идет в дамки. То есть здесь очень хорошая, конечно, позиция, потому что две шашки идут в дамки. Ну, я не знаю, тут, если что-то очень точное у белых будет, то они отобьются. Если нет, то я считаю, что позиция вообще проиграна здесь. То есть, потому что две дамка, это идет шашка в дамке, и вторая идет в дамке. Но вот, к сожалению, 14-20, и здесь уже Евгений перехватил инициативу, то есть связка, чистая связка получается. Хотя вроде бы в зоне связки, видите, 5-5 стоит, но получается при более, то есть детальном рассмотрении, то есть расчете, здесь, конечно, позиция гораздо похуже. Единственное, кстати, я вчера вот предлагал,
Надо было 23-29. И вот здесь, наверное, надо сразу меняться, я думаю. Потому что вот в эти варианты, если входить, то там темпа не хватает. 48-42. То есть идея такая. Раз. И уже здесь вот комбинация есть. Так, давайте вопросительный знак поставлю. Вот здесь вот есть комбинация. Вот это вот здесь одна из таких фишек, можно сказать, что есть. Но вот при 23-29 я, естественно, думаю, что надо 40-34 просто эту группировку оставлять. Где-то мы, кстати, еще вчера посмотрели, что-то там тоже не очень хорошая позиция. Может даже есть и вот здесь вот какой-то выигрыш. То есть возможно, что вот здесь вот выигрыш тоже какой-то есть. Ну, вот надо позицию-то смотреть, да. Но так или иначе, мне кажется, что вот лучше 40-34 и меньше проблем. То есть я хочу пойти сюда на 18-23, вот именно вот эта идея. Да, да, ну вчера, кстати, так, это у меня так глюкнуло. Так, что я хотел? Нет, давайте 34-29, так. И назад. Да, мы вчера вот эту на позицию смотрели, что кажется. Не, ну здесь выход есть, да. Что-то мы вчера смотрели. Так, похоже на всякий случай. Смотрели, может, с другой какой-то стороны или что-то похожее. Ну вот, давайте посмотрим, может, вот эту позицию. Так, если на 34, то да, вот здесь вот, кстати, есть момент, что нападать. Если нападать, то вот это 17-22. Ну, не знаю, может тогда и можно ходить, то есть может что-то не то мы смотрели. Ну, надо искать здесь, вот так или иначе. Я думаю, что надо было 23-29 играть, то есть наиболее логичный ход. 8-13. Так, 15-20. Так, так, здесь на 34, если 15-20. Ну, давайте. Так, вариант этот можно как-то и посмотреть. Да, давайте посмотрим вот этот вариант. Если сходиться, то 20-24 и так. Раз. Так, интересно достаточно вариант. Так, вот у меня что-то заклинило, как всегда. Да, висит программа. Так, 42 назад. Да, вот эта вот позиция получается. Да. Вот это, наверное, ничейная все-таки позиция. Так, давайте тогда хорошо. Побил, значит, правильно тогда. 15-20. 20-24, 45. И вот здесь вот опять надо было. Ну, здесь вот 24-29 ошибка, потому что шашку. Следующим ходом он дал просто шашку. Я думаю, что все-таки 23-29 надо. И вот тут вот варианты давайте посмотрим. Получаются достаточно такие. Ну так. Ну да, здесь наверное, все-таки ближе к выигрышу тоже. Я здесь чуть-чуть не прав, наверное. Видите, надо анализировать. То есть я вам говорю, что аналитику, покажете мне аналитику, то все-таки 23-29, да, надо было здесь ходить. Тут вот как-то и выигрыша не получается. То есть ничего не получается у белых. Поэтому 24-29. Здесь вот так, 19-24. 43 было. То есть здесь вопросы, конечно, почему не отдал, не пошел. Интересно, да, кстати, почему не отдал и не пошел. Так, давайте будем смотреть. Какой-то есть прорыв здесь, но давайте смотреть. 39, 19. Но вот эту вот позицию, я думаю, что приятнее играть, чем та, которая была в партии. Да, вот надо было Евгению, я считаю, что вот так вот 35-30 играть тоже позиция интересная. То есть 18-23.
И вот такая вот получилась мысль. Вот давайте дальше посмотрим. То есть отдал. Ну, вот эта вот позиция, наверное, все-таки теоретически ничейная. Но здесь очень как-то интересно все дальше продолжалось. Вот сейчас я подойду к тому моменту, когда у Игоря Терешко было... То есть здесь 14/25 решил он форсировать. Естественно, вот это вот очень все плохо было. Потому что пошел, то есть видел он этот вариант, но вот в дальнейшем, смотрите, на 38, и вот ошибся, конечно, Евгений. И здесь вот пару ходов вот этих вот, и получилась ничья, естественно. А если бы на 47 не было, вот видите, этюд такой красивый, на 43, то есть, если ходить сюда, то получается сюда. То есть опять ставить, опять вот эта вот идея. Так, куда еще? На 16. Сюда, 15. Сюда, естественно, я сюда хожу. А если ходить сюда, то я хожу, получается, сюда и успеваю успеваю не пустить черных в дамки. Ну вот такая вот позиция получилась. Я извиняюсь, если я где-то сегодня путался в вариантах, тут я сегодня устал очень. Но вот хотелось сегодня все-таки показать вот эти вот позиции, потому что завтра, если будет, конечно, супер интересное что-то в матче, то я постараюсь показать вам обязательно. То есть до новых встреч. Итак, ждем матча.